Уже 3 дня бомбят Армения, которая является нашим союзником. Но у нас всегда были особые связи и с Азербайджаном. Мы сейчас как должны на это все реагировать? Нет, я реально что-то перестал понимать. Это что обозначает? танки, беспилотники, самолеты, вертолеты, бронетехника, артиллерия, ракетная артиллерия. Что теперь? Ничего не будет? Премьер-министром Пашиняном в день по нескольку раз говорю с ним по телефону. По нескольку раз в день. Ну, конечно, это уже доказано во всем мире. То есть они считают, что они могут поражать цели на территории нашего союзника. Боевые действия, они ведутся не на территории Армении. По территории Армении нанесен удар. Они ведутся не на территории Армении. Как неприятно. Не, ну давайте. Нет, ну может быть вы что-то не то имели в виду. Нет, ну наверное же не так, правда? Армения, которая является нашим союзником. Но у нас всегда были особые связи и с Азербайджаном. Надо делать выводы. Надо делать выводы. Турция главный спонсор этой войны. Турция вообще наш сосед. Насколько важно и для Турции, и для России взаимодействие между нашими государствами. У нас нарастает объем сотрудничества с Турцией. Это плохая новость. Эрдоган сказал, что мы это реализуем, и мы это сделали. Это вообще как понимать? Я могу вам поподробнее рассказать, но... Для тех, кто сочувствует армянам в этом конфликте, повторюсь, это плохая новость. ОДКБ это что? Надо делать выводы. Знаю, что Турция реально заинтересована в том, чтобы это сотрудничество продолжалось. И вы знаете, это очевидно. Это вообще как понимать? С таким партнером не просто приятно, с таким партнером надежно работается. Армения, которая является нашим союзником. Но у нас всегда были особые связи и с Азербайджаном. Как неприятно. Не, ну давайте. Нет, ну может быть вы что-то не то имели в виду. Нет, ну наверное же не так, правда? Армия Азербайджана в одиночку не способен воевать против армии самообороны Нагорного Карабаха. Karabakh to be a part of Azerbaijan. И восклицательный знак.